Всем доброго времени суток, уважаемые подписчики канала. Сегодня речь пойдет о пеларгониях осенью. Как они выглядят на сентябрь? Вот перед вами королева. Королевская пеларгония. Королевы имеют самые большие бутоны, наверное, самые большие цветы. Не зря зовутся королевскими пеларгониями за мощность цветения. Это всем известный Pink Rambler, розебудная пеларгония двухцветная. Очень цветливая довольно-таки. Имеет вот такие шапки на бутонах в сентябре. Вот она сейчас радует цветением. Это Stellar. Stellar Butterfly. Тоже довольно-таки красивая пеларгония, звездчатая по-другому. Имеет вот такой вот пестрый лист центром темным, за что тоже как бы ее любят. Это еще одна королева. Double White. Метр высотой вот она выросла за сезон. Это маточник. Опять же повторюсь, что огромные просто бутоны имеет. Цветет долго. И помея батат. Кашпо на ножке тоже подстрижено уже. Вот такой Double White. Пеларгония королева. Один из любимых мной сортов. За окнами сентября королевы даже не думают отдыхать. Вот такая красота осенью в квартире. Это любимая зональная пеларгония махровая. Цветет без отдыха фактически. Следующий сорт это Паквива Розита. Вот тоже один из любимых мною сортов. В связи с тем, что пеларгония похожа на лютики, цветочки распускаются в распуске шикарно. И не сыпучий сорт. То есть не пакостит в квартире, но не сыпет цветы, когда высохнет. То есть засохшие бутоны остаются на самом растении, не осыпаются. Что немаловажно в квартирах. Опять зональная пеларгония. Бутонов просто не сосчитать. Количество как огромное. И не собирается тоже отдыхать. То есть в активном цветении. На сентябрь вот в активном цветении. Вот такие вот краски лета переехали. С теплицы в квартиру уже. Колиус арбуз, ватермелоу. Следующая пеларгония это Pink Rambler двухцветная. Тоже не сыпучий сорт. Очень красив двухцветный. Наружная сторона цветков белая, внутренняя красная. Двухцветная розебудка тоже радует. Будет еще долго радовать цветением. Это у нас шикарный тоже зональная пеларгония. Отцветает. Лапа стрижена. Люблю за яркую листву, пеструю разноцветную. Красив. Вот еще раз Pink Rambler. Просто красота пеларгонии. Это
Шикарные цветы, на мой взгляд, для подоконников. Вот такой вот небольшой уголок лето-осенью для вас.